Экс-участницы тату помирились и похвастались мохнатками. После того, как Юлия Волкова в проверке слухов разнесла в пух и прах творчество бывшей коллеги, казалось, что отношения подружек не склеить. Но недавно экс-татушки помирились и даже сходили на вечеринку. Что ты будешь сегодня исполнять? Я буду сегодня исполнять свою песню. Рыжая татушка быстро простила подругу. На вечеринке Billboard, посвященной запуску одноименного портала, Юлия и Лена появились вместе и даже не подрались. Хорошо выглядишь. Спасибо. Правда. Вы тоже. Впрочем, комментировать скандал поп-звезды отказались. Пришлось говорить про мохнатки. Ну, в смысле, про изделия из меха знаменитостей. Норка мертвая. Что? Норочка мертвая. Что-то какие-то очень тихие. Не знаю. Вам не кажется? Это не мое. А почему вот в чем мех носите? Вы же экологичные девочки. Какие мы девочки? Экологичные. Вот я, например, помню, как еще... А почему экологичным девочкам не носить смех? Кстати, на тусовке Юля представила нового парня. После развода с Парвизом Ясиновым 25-летняя татушка обрела девичье счастье в объятиях бизнесмена Вадима. А, кстати, этот мех случайно не он подарил? Нет. Кто был настоящий Ты что, даже такой муж зверей обдирает, что ли, я не пойму? Ну, например. Сам руками так. Целая группа слов. Я люблю охотиться. Ты не хочешь пойти со мной на охоту? Против охоты. Как можно животных убивать? 23:45. Слов. Носить это одно, убивать. А вот это сейчас было сомнительное заявление. Шуба все равно пошита из зверушки. Надеемся, что ты в скором времени это поймешь и потребуешь у ней подарок. Например, из